Короче, бабушка дала ежевику, вот, в баночке. Игорь читает. Эпидемиологически опасные медицинские отходы класса Б. Банка чистая, совершенно чистая баночка, ничего не было. И надо же, вон манку сыпала сюда. Кто будет У нас в отвечать? России безотходное производство. Бабушка, ну, ты считаешь, что здесь вот радиационные знаки, они, ну, выветрилось уже все? Тут ничего не было. Радиацией не пропитана эта банка. Конечно, нет. Не позорьте у Ленина, блин. Нет! Не Пиздец, буду, не буду. Пропало дело. Зачем отклеиваешь? Следы преступления? Отклеивать, что она делает? Следы преступления Я убирает. сейчас Кате позвоню, скажу Кате. Ну, давай. Это